Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Лилия, и сегодня я буду снимать анекдоты. И извиняюсь за то, что так долго не было видео, просто я сильно начала учиться, как бы подкатывать на пятерки, а то у меня все были четверки, четверки, мне это не нравилось, и я как бы на пять дней не выходили видео. Так вот, и, как я сказала, эту вину я буду заглаживать анекдотами. Хоть от них никто не смеется, но просто хочу вас порадовать на душе. Ну и мы начинаем. Баю, баюшки, баю, не пишите мне фигню. Придет дедушка Бабай и отключат вам Wi-Fi. О, дорогой, как у тебя здесь романтично. Свечи, масло. Ладно, хорош прикалываться, закрывай капот. Здравствуйте, класс. И сегодня бы я хотела спросить по каким трем причинах вы любите школу. Аня, июнь, июль, август. Ой, какой красивый телевизор. Um, здравствуйте. Здравствуйте. А можно мне, пожалуйста, вон тот телевизор? в углу. Можно мне, пожалуйста, вон тот телевизор в углу? Нет. Мы блонди... Извините. Мы блондинок не обслуживаем. Какое варварство. Так, -с. ну, все, я перекрасилась. Можно идти? А, здравствуйте. Здрасте. Можно мне, пожалуйста, вон тот телевизор в углу? Нет потому что мы блондинок не обслуживаем. Как вы догадались? Дело в том, то, что это не телевизор, а микроволновка. Ну, как бы это были все анекдоты. Спасибо вам огромное за просмотр. За просмотр. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. Всем, всем пока. Мои мандаринки.